Здрасте. Пиздец. Какой у него крутой байк. Да, согласна. Ну-ка подъеду, посмотрю-ка. О, Белый. Я хочу в Макдональдс. Что творишь? Я немножечко шалю, бесоеблюсь. Похоже на то. Сейчас выбежит какой-нибудь дед с ружьем и начнет по мне стрелять, скажет, какой я плохой. Едет То, что... гнида или летит гнида? Да, то, что в час ночи я врум-врум делаю своим этим мотоциклом, мотороллером. Ты мне кто-нибудь лет 5 назад, что я буду по ночному Питеру на мотоцикле разъезжать? А, ты тогда спивалась, куривалась. Чё? Ты Вела хоть не вообще бреши. Отвратный образ жизни. Не бреши. Это скорее к тебе относится. Нет. Да. Я когда вырасту, хочу спиться и умереть от пьянки.